Да, я очень-очень рада.
เ
Да вон, видишь, народ уже, там
А їм? Альона, ти там не отклоняйся, я боюсь. Тексты за душу берут. Тексты? Ну, что ты убегаешь-то? Как настоящий японец. Я мало.
стоять, никуда не уходить. Моя юная принцесса-помощница сейчас раздаст вам сувенирные наклеечки, которые положены всем исполнителям. Кстати, друзья, хотел вам напомнить, что если вдруг там в горле что-то пересохнет, у нас же водичка вон там стоит. Можно попить водичку взять. Вот, подрезал. Вот молодец, молодец. Все-таки не зря лидер группы. Предприимчивый, это точно. Да, это была группа ВВС. Открыли нашу рок-часть фестиваля. Кстати, ребята из Находки, вот барабанщик, например, он родом вообще из Партизанска. Вы его, наверное, многие знаете. Да-да-да. Знаете? Отлично. Так, следом у нас будет группа, которая называется «Профсоюз». Солнце мое, что ты знаешь про эту?